по знойным местам палестинской земли, где много пленяющих роз, тропинкой, где стройные пальмы росли, шел сеятель вечный Христос. Он взор свой направил в бережную даль, на море желтеющих нив, и взор его нежный смущала печаль, слезою щеку росив. Он шел не спеша, наклоняясь порой, он колос созревший срывал, и в тайном раздумии нежной рукою он сорванный колос ласкал. Подолгу глядел он на желтеющий вал, нередко стоял он без слов и слушал, как грустную песню шептал взволнованный хор колосков. О чем ты загрустил ты, великий Христос, и дальше совсем не идешь? Быть может, жалеешь ликующих роз и в трудном пути устаешь. Но нет, не о розах земных ты грустишь, ты сеятель нив неземных, и колос любой ты от бури хранишь в объятиях своих дорогих. Ты плакал совсем не о розах земных, в пути не о розах шептал. Ты колос подбитый от бурь грозовых любящей рукой обнимал. Ты лазарик жизни опять воскресил, проказу с несчастных снимал. Ты грешницу смело навеки простил, не камень, а жизнь ты ей дал. И вот ты, как прежде, идешь тропинкой по ниве земной. Я слышу твой голос, ты громко зовешь работников нивы святой. Идите, друзья, к драгоценным плодам моих необъятных полей. Колосья склонились так низко к ногам, спешите на ниву скорей. Спешите, спасайте святое зерно, ведь сумрак уже недалек, и может навеки погибнуть оно, мне дорог любой колосок. Вот жатва созревшая, жатва полей склонившись, стоит над землей. Вяжите снопы и спасайтесь скорей от будущей бури земной. Слава Богу.